Всем привет, друзья! С вами, как всегда, Йорш. И сегодня хотел с вами поделиться тем, как маршрут лучше всего выбирать и строить для своего путешествия. Это мой опыт, как я это вижу. И в дальнейшем буду поступать так же. На самом деле я проехал до Сартовала, получается 300 километров от Петербурга. И понял, что где-то 300 километров для меня за один прохват, так сказать, это мой максимум, который я могу потянуть нормально, без того, чтобы прям совсем сильно устать. Но и даже это лучше делать на более низкой скорости. Поэтому отсюда вытекает первый совет и рекомендация. Когда вы куда-то едете, то выбирайте крейсерскую среднюю скорость, не максимальную для вашего мотоцикла, а скорость, которая будет комфортна. То есть это где-то 110, может быть 130, там где это разрешено. Но не больше. Если у вас мотоцикл, например, сильно вибрирует, как у меня, например, мой Bajaj Luminar, на 150 начинаются дикие вибрации, и потом они передаются в руки. И руки на следующий день чувствуют такую дрожь в руках. Она от двигателя, по всей видимости, передается. Соответственно, мне кажется, что если ехать на более низкой скорости, регулярно, в плане на 110 км в час, например, и никуда не торопиться, то этой вибрации на следующий день не будет. Это я, кстати, проверю в своей следующей поездке. Я запланировал в Великий Новгород съездить, там где-то примерно 200 км. И так как это будет, скорее всего, 2 прохвата за один день, потому что я планирую одним днем, так сказать, съездить, будет понятно, прав я или нет. Но мне кажется, что именно в таком ключе, то, что не надо никуда торопиться, будет все окей. Значит, следующий момент. Когда вы куда-то едете, даже если эта дистанция там больше 300 километров, как я для себя посчитал, нужно делать через каждые 150 километров остановку, для того, чтобы действительно сойти с мотоцикла, пройтись, размяться. И лучше, если эта остановка в каком-то красивом месте. Возможно, это какая-то точка туристического маршрута, возможно, это просто какая-то церквушка или развалины, неважно, что угодно. Но именно, так сказать, цель в том, чтобы пройти и еще духовно дополнительно развиться в этот момент, она как-то больше вдохновляет, чем просто сойти на трассе и размять кости. А также хотел сказать, что остановок не должно быть слишком много, потому что от большого количества остановок устаешь. И устаешь именно физически, и потом тяжело уже становится ехать до конечного пункта. Если вам там ехать до 500-600 километров за день, и вы сделали там 6-7 остановок, а то и больше, то вам уже просто физически будет тяжеловато, потому что вы устанете ходить, особенно байкеров, к сожалению, касается лишний вес часто, поэтому такая себе штука. Конечно, все очень сильно зависит от мотоцикла, я это прекрасно понимаю, и на более комфортном, например, на Honda Goldwing, например, если ты едешь как на диване, все у тебя хорошо, возможно, и большее количество километров вполне себе охватываемо. Но если ты едешь на городском мотоцикле или на кроссовом мотоцикле, например, на какую-то длительную дистанцию, на длинное расстояние, то тогда, скорее всего, ты устанешь. Поэтому лишний раз уставать от большего количества остановок, мне кажется, нерационально. И последний важный совет, который хочу дать, и замечание, которым хочу поделиться, это вода, друзья. Если вы не возьмете с собой хотя бы литр воды на 300-400 километров, вам будет тяжеловато. Вы будете все равно потеть на трассе, чувствовать себя некомфортно. Поэтому лучше всего взять бутылочку воды, 2 по 0,5, например, если так удобней. И на каждой из остановок, если у вас таковые предвидятся, а я их рекомендую сделать, лучше всего эту бутылочку воды постепенно, спокойно выпить. Потому что водный баланс восстанавливается, само ощущение от дороги становится лучше после того, как ты попил воды. Не знаю уж, с чем это связано. Может быть, вода просто начинает циркулировать лучше, и кровь становится лучше, и почки очищают все, что у тебя там в организме накапливается за время движения. Я не специалист в этом плане. Но мне кажется, что именно так это и работает, и заправляя свой мотоцикл, нужно не забывать и про себя. А на сегодня у меня все, друзья. С вами, как всегда, был Йорш. Увидимся в новых видео.